Отсюда. Приехал из Донецкой области, дружковка. В 2009 году заболел рак язычной миндалины. 29 облучений. Сделали. Выписал нормалин. Ну, попил месяц. Полегчало, уехал на работу. С работы приехал через три э, месяца. Нормально, нормально. А вот это э, э, в июле месяце скачала шишка. Все по новой. Ну вот, позвонил сюда и приехал. Ну, Надеемся на все самое наилучшее. Обязательно. Что еще он не знает?